Фитолор помогает решить две основные проблемы со здоровьем в осенне-зимний период. Фитолор постилки снимает воспаление и раздражение верхних дыхательных путей, першение, охриплость, дискомфорт и боль в горле. Фитолор сироп очищает верхние дыхательные пути с целью естественного выведения мокроты из организма. Фитолор сироп помогает устранить сухой непродуктивный кашель и влажный продуктивный кашель. При сухом надсадном непродуктивном кашле фитолор сироп снимает заболевания и раздражение верхних дыхательных путей, как в начале заболевания, так и при завершении болезни, в период реконвалесценции. При влажном продуктивном кашле фитолор сироп очищает верхние дыхательные пути с целью естественного выведения мокроты из организма в течение болезни. Активные компоненты 10 трав, входящие в состав сиропа, синергически способствуют разжижению и удалению мокроты, а также облегчают и успокаивают кашель. Так за счет чего растительное противокашлевое средство проявляет свой бронхолитический, муколитический, отхаркивающий и противовоспалительный эффект? Бронхолитический эффект реализуется за счет компонентов куркумина и турмерона, которые оказывают торможение лейкотриенов и лейкоцитов, за счет компонентов кверцетина и кемферона, которые оказывают антигистаминное действие на тучные клетки и ингибирование H1 рецептора и транскрипции гена гистидин декарбоксилазы. За счет компонента секвитерпена происходит блокирование серотонин и гистамин индуцированного бронхоспастического эффекта. Муколитический эффект реализуется за счет компонента сапонин-глицеризина, который усиливает секрецию бронхиальных желез и возбуждает кашлевой центр. Отхаркивающий эффект реализуется за счет компонентов эвгенола и терпинена. Ими стимулируется гастропульмональный рефлекс, а также действует местно за счет своей поверхностной активности и разжижения мокроты. За счет компонентов уканана А и С и полисахаридов восстанавливается защита эпителия дыхательных путей и функция ресничатого эпителия. Противовоспалительный эффект реализуется за счет ингибирования фермента циклооксигеназы и антигистаминного эффекта на тучные клетки посредством действующего начала куркумы – куркумина. За счет компонента турмерона происходит блокирование пролиферации лейкоцитов. За счет глицеритиновой кислоты реализуется антигистаминное воздействие на тучные клетки. За счет компонентов гингерола и олеоризона происходит ингибирование циклооксигеназы и замедляется синтез простагландина, интерлейкинов в лейкоцитах. За счет компонентов эвгенола, терпинена, селенена и урсоловой кислоты происходит ингибирование циклооксигеназы, замедляется синтез простагландина и других медиаторов воспаления. Поскольку механизмы реализации эффектов лекарственных трав фитолор развиваются не сразу, постепенно, то фитолор рекомендуется применять длительно, продолжительность приема 1 месяц. Фитолор действует мягко, безопасно, не имеет побочных эффектов и отрицательного влияния на полезную микрофлору, является натуральным продуктом и изготовлен из экологически чистого сырья. Фитолор одобрен Аюрведической российско-индийской ассоциацией. Растительные компоненты фитолор сиропа не только помогают устранить продуктивный и непродуктивный кашель, но и оказывают антиоксидантный и иммуномодулирующий эффект. Фитолор помогает устранить застаревший кашель и кашель курильщика как в начальном периоде заболевания, так и в период реконвалесценции, устраняя резидуальные проявления. Сироп можно применять с антибиотиками и другими антибактериальными средствами. Таким образом, фитолор может помочь решить проблемы пациентов с кашлем и его проявлениями. Если кашель вас тревожит, фитолор всегда поможет.